Всем привет! Вы на канале Никол Travels. Здесь мы и наши друзья везде плаваем, ходим и всячески развиваемся. И сегодня у нас сплав. Первый в 2025 году. Смотрим. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you wanna do. Here come band news, talking distant band. Мы отправились на сплав по реке Киржач. Она течет по живописной Владимирской области. А все это водное приключение для нас устроили наши друзья, команда Юпитер. С Юрой и Олесей мы раньше ходили в пешие походы. А теперь вот вместе отправились и на сплав. Они берут на себя все – маршруты, еду, снаряжение, безопасность. А нам остается только отдыхать и наслаждаться природой. Ссылку на ребят, конечно же, оставлю в описании. Наш путь начался у метро Щелковская. Мы загрузили в автобусы лодки, продукты и воду и отправились в путь. Мы идем на сплав. Там будем плавать. Работать. Никто не плавает по речкам, а мы плаваем. Первая остановка – поляна у деревни Илейкино. Там мы надули лодки, пообедали, познакомились, обсудили, кто где работает и начали готовиться к спуску на воду. Впереди нас ждали 3 дня и 55 километров водного пути. В первый день 15 километров, во второй аж 25. И заключительные 15 в третий. Старт – деревни Илейкино, финиш – поселок Городище. И вот мы на воде. Киржач встречает бодрым течением и пейзажами, словно с открытки. Правда, вода не самая прозрачная, но грести все равно хочется. Дамы, идет видеосъемка. Вот начало сплава, мы ждем всех. Я вот за веточку держусь. На ночевку встали в сосновом лесу, на чудесной поляне. Поставили палатки, принесли дров, сварили борщ, соорудили сидушку из огромного бревна и даже постучали в бубен для хорошей погоды. Ваше первое впечатление о сплаве, первый день? Мое первое впечатление, все прекрасно, все. Будь здорово. Прекрасный дубль, я считаю, не будем переснимать. Можно у него спросить, это вампир, он там регенерирует. Максим, расскажите нам, можно и поближе, а то мне тут... Я просто с ночной поспал, ночь опять не спал и поехал в поход. Мне все нравится, да дайте часок полежать. Ну, ладно, я пошла. Анастасия, как вам первый день, первый раз сплав? Нравится, все прикольно, пока ничего не болит. Правда, я в термобелье, в штанах, в теплых носках шерстяных, в ботинках, в кофте, в 2 куртках, друзья, в шапке, а так мне все нравится. Юрий? Ну, что-то мало плыли сегодня, надо больше. Олеся, как наш день прошел? Идет. Рада? Да, я рада, что я вас вновь увидела. Привет. Ой, жена. О, жена.
Песни у костра, разговоры и сон под звездами. Но звезды не согрели. Ночь выдалась бодрящей. Майская погода умеет удивлять, и мы немного подмерзли. Завтрак, каша, чай и бутерброды. Быстрые сборы, групповое фото на память и снова в путь. На сплав, вперед! Вперед! Ура, грести! А вот и первое серьезное препятствие – Бобровая плотина. Проход узкий, много острых коряк, которые могут повредить лодку. Мы сделали короткий привал, перекусили и дружно преодолели этот сложный участок. По дороге неожиданная находка – старая церковь. Остановились, пошли посмотреть. Оказалось, ее восстанавливают. Приятная остановка, идеальное место для обеда. Вечером долго не могли найти место для лагеря. Но в итоге уютная поляна со столом, вкусный ужин, костер и песни. Устали все, даже те, кто никогда не устает. Утро третьего дня. Завтрак, кофе на горелке, привычные сборы и снова в лодке. Финиш уже близко. Подписывайтесь на наш канал. Будет интересно и занимательно. А мы гребем дальше. Всем пис. Финиш. Поселок Городище. Ну что, прибыли мы на финальную точку. Сейчас мы покушаем, чуть-чуть обсохнем. И нас заберет отсюда трансфер. Митинги пошли, да? Да.